На Украине переименовали советское шампанское. Новость об этом появилась на сайте киевского завода шампанских вин. Таким образом, производитель исполнил закон о декоммунизации страны. Название любимого многими поколениями напитка при этом постарались оставить максимально созвучным. Теперь это советовское шампанское. В компании пояснили, что пошли на такой шаг, чтобы сохранить один из главных атрибутов Нового года.